Здравствуйте, меня зовут Александр, я являюсь мастером печного дела сети розничных магазинов «Народный камин». Собрали этот очень уютный камин. Сейчас мы вам покажем, как это делается. В данном доме выбрано месторасположение камина в этом углу, где мы сейчас находимся. Это самое лучшее местоположение. Дымоход у нас будет проходить через стену и пойдет дальше по фасаду. В данном случае подготавливаем противопожарную стенку. Делать она будет на скользящую систему. Здесь вот сделаны прорезы для того, чтобы, когда деревянный дом начнет давать усадку, нашу фальстенку не повело, не выкрутило, не сломало. Валентин в данном случае делает разметку прохода через стену, который сейчас будем прорезать. Мы отступили 30 сантиметров от потолка, сюда у нас будет заходить дымоход. Вот это вот все будет вырезаться и изолироваться противопожарной такой вот ватой с фольгой, плюс силка, негорючий материал. Проход и изоляция стены у нас проходит следующим образом. Вырезаем отверстие. Первый слой, как вы можете видеть, у нас идет базальт, тонкий слой, базальт-картон. 3 слоя ваты фольгой вовнутрь, которая отражает тепло. Ну и все самое большое тепло у нас сдерживает силка, негорючий материал, который идет непосредственно впритык к трубе. После того, как проверили все детали по наличию нашей облицовки, приступаем непосредственно к установке облицовки на самой площадке. Проверяем по уровню, сводим по размерам и начинаем клеить ее на жаропрочную мастику.
убрали верхнюю часть облицовки. И здесь у нас она состоит из газоблоков и облицовочного камня. Очень важно защитить газоблок от температуры ваты с фольгой вовнутрь, чтобы наша облицовка прослужила как можно дольше. Потому что при большой температуре газоблок разрушается. Ну вот, дымоход наш готов. Как вы можете видеть, он состоит опорная консоль, сам дымоход, тройник и еще 3 кронштейна. 2 кронштейна держат нашу первую трубу. После отвода еще 1 кронштейн держит нашу последующую трубу, потому что вся нагрузка идет вот как раз вот в эту точку. От камина отходит один воздуховод теплого воздуха, который будет обогревать данное помещение, ну, наверное, здесь метров 20 квадратных. Устанавливается вот решетка, которая жалюзи, которая перекрывается при необходимости.